Після матчева прес-конференція. В прес-холі виконувач обов'язків головного тренера футбольного клубу «Чаркаський Дніпро кобзар Віталій Дюрвич Традиційне запитання, ваше бачення сьогоднішнього поєдинку, коментар. До уваги. Що ви справді? Ви самі знати Случилось то, що може було звучитися. Ми побіділи. Последній ночний готує. Ну все, порадовали себя, пареточкой. Может быть, не такой содержательный игрой, но результат есть, и это уже Тем более мы знали, что вы, наверное, авангардный сегодняшний день, как пишут в прессе, на ходу. Ну, такое бывает, что... Сегодня одни нахожусь, завтра другие нахожусь, Так что это такой футбол первой лиги очень интересный. Мы победили, я вас поздравляю. Да, вас поздравляю. Запытание до Виталия Юрьевича. ваша первая победа в качестве вообще первого в жизни вы исполняющий по-моему, если не ошибаюсь. Реализация момента, особенно в конце встречи, проблема для команды или это просто погодные условия это сегодняшний день? Реализация моментов. проблема для всей команды. И в премьер лиги, и в лиге чемпионы. Вы даже наверное, смотрели матчи, проходили, да, недавно Здорово. Тоже реализация моментов. И все говорят о том, что Кому-то везет, кому-то не везет. Если нельзя сказать, что это какое-то мастерство, да, что у Кавказа нет мастерства, я не скажу. Просто здесь удача э, и человеческий факт. Традиционное запитание от газеты «Мистер» Приємний вигляд мав Давида на правому краю несподіваний його там поява. Приємно подивитися було, але питання стосується балана, Шопіна, що там травми, чи... Так, вірно, так. Зрозуміло. Тобто, із за цього ми зробили розміровку. Так, все? немає, вашу нашу.